Чергова поїздка представників міського штабу допомоги криворізьким військовослужбовцям у зону бойових дій торкнулася практично усіх військових частин, в яких служать наші земляки. Про це на робочому засіданні повідомив перший заступник міського голови, начальник штабу Андрій Гальченко. Він розповів про перелік речей, які було передано нашим бійцям, за попереднім погодженням їх з командуванням військових підрозділів. 42 второї бригади виїхали. Це нова бригада, яка формувалася під містом Кировоград, чтобы передать средства защиты, именно бронежилеты, 47 штук купили мы, спасибо самообороне, они приобрели 11 бронежилетов. Берсы и формы выдало государство, средства защиты сделали мы. Побывали в 93-й первом взводе, это артиллеристы. Вот. К нашему сожалению, наверное, или нашей недоработке, я считаю, недоработке, оказалось так, что приехав в бригаду, приехав, где было 16 человек, мы выявили, что там еще столько же людей находится. Вот, соответственно, благо того, что у нас был запас, мы передали всем форму, белцы, тактические фонари, дождевики, кариматы, продукты питания, сигареты. Вот. И пообщались с ребятами, забрав трех э, отпускников, э, мы отправились э, чуть ниже в сторону Донецка, это буквально в 8 километрах от Донецка, э, спустились во, второй, во вторую роту, да, 93-й бригады и вот, активщиков. Там мы тоже передали продукты питания. Я хочу сказать о том, что э, на самом деле э, тяжелый был. И тяжелая была подготовка. И спасибо ребятам из самообороны, что они взяли на себя эту э, вещь, собрали продукты питания, воду, сигареты. Э, и, соответственно, тем самым ну, достаточно очень сильно облегчили нам эту поездку. Организовали транспорт сами. Э, вот, поэтому э, там мы тоже передали палатки, э, закупили э, кариматы. Вот, соответственно, да, продукты питания, сигареты, тактические фонари. Э, поговорили с командиром, замкомандира. На сьогоднішній день до складу штабу допомоги криворізьким військовослужбовцям входять представники міської та районних рад, громадських організацій та волонтери. За одноголосним рішенням всіх присутніх лави штабу цього разу поповнили ще четверо криворіжців. За словами Андрія Гальченка, це люди, які не словом, а ділом допомагають у вирішенні багатьох важливих питань. Про окремі з них розповів командир муніципальної гвардії Олександр Голяков. Одна із задач штаба. заключается, я считаю, ниже следующее, это чтобы э, те семьи, родители, дети, жены, они чувствовали постоянную заботу тех, которые здесь находятся в этом штабе, и руководство, и города, и общественных организаций по этому вопросу. Сейчас вы видите, сколько людей... В 40-м батальоне, во всех остальных подразделениях, частях, которые проявляли мужество, героизм при защите нашей Родины, не награжден еще никто. Просто-напросто не награжден никто. А там люди совершали подвиги. И работа штаба еще и заключается в том, чтобы было справедливое поощрение чтобы были справедливо разданы награды, чтобы людей, которые пострадали, которые погибли, чтобы они, эти люди были э, отмечены, отмечены в нашем городе, потому что это наши герои. На их подвиге должно учиться молодое поколение. Я хотел бы сказать, это идет речь о государственных наградах. Это речь потому, что... о государственных. Наразі підготовлено проєкт рішення міської ради про надання допомоги сім'ям військовослужбовців, які виконують військовий обов'язок у зоні АТО. Всім, во-первых, а, тим людям, які погибли в зоні АТО, я маю ввідомо криворожанам, це 100 тисяч, ви знаєте, да? Б. Дополнительно, значит, что мы на сегодняшний момент делаем. Первое, это то, что те бойці и сім'ї, вернее, сім'ї бойцов, которые находятся в зоні АТО, не те, которые там здесь находятся или где-то отсиживаются, я буду говорить конкретно. Значит, будет компенсация по квартплате. Первое, второе – это бесплатное питание детей в дошкольных и школьных учебных заведениях. Третье – это оздоровление бесплатное детей. Четвертое – это полностью медицинское сопровождение всех семей, то есть дети, жены, понятно, да? На сегодняшний момент это все подготовлено, ну Ромі обычных розтрат, которые зв'язані с з Вот, То есть на сессию будет будуть этот проект. Я уверен на 100%, что он буде поддержан всеми депутатами. Нині у місті готується черговий вантаж гуманітарної допомоги. Його призначено для бійців 17-ї танкової бригади, яка знаходиться на передовій. Повідомили в міському штабі допомоги криворізьким військовослужбовцям.